пишу лишь ради слез твоих счастливых, да чтобы спелось не еще, наверное, предстать перед тобою совершенно, предстать бесстрастно, горделиво, когда хлестнет тугая плеть с брецанием из ущелья, с поворота, твоим упившись приворотом, в тебе всецело. Тепло, все за столом, листают дети букварь. Кругом уют, безмолвье женец. Мать суп несет в кастрюле на планшете, и с курой возвращается отец. Со страшным гулом ковылять часам сквозь день и ночь, и буря стороной. В 1:45 привычно за урок. По воскресеньям ждите телеграмму. Дебел старухи выпавший живот. У ней катар, сморкает кровь и слизь. Буржуйка комнатушке жар дает, а волосы как пакли ей вплелись. На крест глазенки масленно взвелись. Тот золотом сочится в горький мир. Лишь сумерки подернули эфир. Она, мыча, сблевала сгустки вниз. В дни глубокой скуки нам бывает так. У станка, в семье ли, повсеместно глухо. Стоит малость тяпнуть, влезь в паршивый фраг, цилиндров кораблями приставая к шлюхам. К шлюхам, чья усталость в низкой зале зажилась, сонно спинки стульев спинами впилась. Двинемся за ними в верхние этажи, и закат короткой юбки край покажет. Нет, не сбрасываем мы ночные маски, вниз по лестнице, вздымаясь в попыхах. Ночь очередная кутает нас в звук, в воздухе струится край, родимый вдруг. Молодости ночи вас отполыхали. Я отдался стали длинного ножа. Веки глаз туманных воспаленно алла молят облик настежь, больше не дыша. Неуклонно подступает злобный зверь, все топча, искались вверх, всех броня подряд. Меж разбитых стульев пляшет без потерь лизоформа вдосталь из стерильных ват. Снизу скрипки тише все выводят. Уморили стены в пьяном хороводе. Вот застывшим глазом вырванным косит месяц, в ледное море зеленее влит. Город, вашим страхом славный духовник, лик его гранитный, мученик лик, прерытый жалом пагубных зараз. И собрат бессильный вытраханных мяс. Бог протянет руку к вам за милосердием, но неумолимо безответны вы. Вы не растворитесь
жарких слез усердие, не поднять вам с миром к ангелу главы. Прете вы нахрапом соль колонн гранитных, в грудь души ножами колите себя, раздирая вязи сердца жил синёных и фонтаном ртяным бешено бия. Та смерть, что в бледной девочке рыдает, что в волосы вплетает седину, что, разделяя все, соединяет, что в кабаке зовет ликуя к дну, что громыхает в скопище людском, когда огонь ползет стеною темной, а в ночь придет с ножом и псом бездомный, незримая, приметна целиком. Какая прелесть весь ее наряд, из клочьев шерсти, плесени, грязи, и хлопает, вздуваясь, не в попад, ее шинель небес лиловых вязи. Осенний кофеал да скит, что рад прибрать радушно нас и толпы мрази. Такс. На крыше месяц скошенный плюет сопливой желчью. Тянется автобус, псом расчлененным улица ревет. А мы в цидульке вляпались по пояс. Высокий воздух выжарен углями. Клубятся глобул задранные юбки. Стыд прыскает до неба волдрями, утыканного шашками для рубки. Сокрыл убийцу грюмый балдахин. На виселицах бьются друг о дружку. На плац чан крови слился не один. Чумной огонь сечет стегнать и плушком. Шалавы в сборе у пивной безокой, как пулевые пугало в рассвете, чьи рубища полощет стылый ветер. А мы уемся где-то подалеку. Нас сводит осень в выспренные залы. Для святости мы слабы и больны. Оглох наш слух, и взгляд не слеп едва. В осколках обмерла листва, а наши души воском плачут в залах. О, вы, смарагды на моей короне, под мутно-серой душной завесой, кривлюсь в небытия живущей лоне. В моих ушах роятся звуки песен. Тревога, слез исток непрекровенных. Мигрень гнездо свела в глазах глубоко. Ах, не затем ли, чтобы каждым оком мне видеть блеск каменьев драгоценных? С отчаянной, бессмысленной надеждой весь жизнью оглушен, звал к тебе. Но смех предпочитали мы мольбе, и слишком скорбь искали наши вежды. Мы гибли порзень, в домыслах досужих, беспутством прикрывая хрип и мук, а сумеркам стелились в ноги лужи, и крылся в желтом свете мглы
испуг. Видениями и ужасом гонимый, отчаянно цепляясь не в попад, за дьяволом колеблемый канат, он катится проспектами ночными. За ним гогочут уличные рыла, а он вопит, как оперный певец. Да-да, да-да, вы люди, вы венец, а мне судьба не женщины сулила родиться, но ребенком. Слизь луны истекает в пасть велюровой ночи, и звезды эмбрионами дрожа на пуповине призрачной повисли. Распутницы вжиматься ртами рады в него, всего обмякшего, ревнуя. Боль, заворот кишок и смерть смешную, нож сутенера и собаку рядом. Унялся гомон, зной отговорил. Лишь дерево одно на бездорожье. Его декабрь вдвойне благословил. Забвение, робевшее до дрожи. На всем просторе холод чистоты. Не одолеть отныне дух унынью, которая в огне таимом сгинет, свои расплавив цепкие персты. Величие зимы из века в век, рыданье, смех, всему читаю доль. С листвою распростился гордый мыс, обличьем круто падающий и лыс, на чьей вершине высится сквозь снег Господь Всевышний. Серый ангел. Боль. В сонмище трамвайных ураганов мишурою выстелен мой путь. Я почти больна. Воротит муть. Ни весны, ни неба, ни фонтанов. Нет мне насыщения ничуть. Изредка цветов домой внесу я. Те, недолго отблагоухав, но затем, стремительно опав, пучатся на комнату пустую. Мне в том счастье глупо не признав. Но судьба проходит, отнимая с каждым часом все, что далеко. И замру навечно я, понимая, что челнок, на мель наткнувшись, знает об игре высоких маяков. Ночью, перед зеркалом вставая, в самый свеч горящих позумен, в белой даме глаз не узнавая, отражением дух себе пугая, ужаснусь на этот монумент. Лишь когда очнется мостовая и польется синь в мои дворы, волосы себе перебирая и свою привычку проклиная, Роза Дингер пляшет до зари. Нещадно жизнь кладет на лоб морщины. Последний день едва еще не сник. Мои раздумья ввергнуты в руины. В бездонной скорби прочь несется миг. Не вхож ни в ад, ни в райские террасы, ни солнцем нелюбимой, ни землей. Уж не лицо, а сплошь его гримаса. С усмешкой имя вычеркну свое.
Одна пышна, лучится широко, уверена в своем сразиться зуде. Два круглых шара, втиснутых в трико, соски ее неизмеримых грудей. Другая статна. Мышц ее игра рисует жесткость каждого бугра. Под косами пшеничными макушка бесстыдствами набита под верхушку. Как взорами друг дружку измеряют. Приумолкает музыка. Сошлись. И силою в бедро вжимают. Валы квашни постройной полились. А тайм с головой ныряет в грудь. С лиц хлыщет страсти гибельная жуть. Стены, стол, тени и кошки, зеленые глаза, многомиллионные глаза, жена, нервозная, как фейерверк, льтьба, вспыхнувшая жизнь, тлеющая лампа, пляшущие тени, малые тени, великой тени, тени. О, скачок через тень, он терзает эту тень, он истязает эту тень, он задирает меня этой тенью. Что нужно этой тени? Кокаин, вопль, звери, кровь, алкоголь, боли, сколько боли, и глаз, зверей, мышей, свет этой тени, этой жуткой, громадной, черной тени. Я вошла в сад. Сад был исполнен орхидеей. Исполнен так, что до краев цвело, жило и трепетало. Я не пошла сквозь сладостные путы. Я исступленно их люблю. Они мне точно женщины, юноши. Я целовала и ласкала каждую до конца. Все, все гибли на моих алых губах. На моих ладонях, на моей бесполости, которая в себе все же сохраняла всякий пол. А я бледна, как лунный свет. Я — воск, мерцающий воск, голова — парчевая хламида, воск, алый, как медь, такой алый и шевелятся волосы, искрятся волосы, как священный змей и пламя, мертва, миллион раз мертва, истлела, и прекрасно, так прекрасно кровь, как кровотечение, уста немы. Ночь без звезд и луны, веки так тяжелы, пороша, как холодный, теплеющий белый порошок. Шея и пять пальцев, как кровь, воск, как свечной, жертва его. Танцуй, Анита, отдаваясь восторженной, ликующей лучбе. Скачок. Колышущиеся волны, мягковолнистые зыби, кружится, кружится бесконечный круг. Томящаяся паутина витает волнистыми волнами. На одиноком царстве царствует Господь. Прибойная, острая, пронзительная алчба, кругло-резкая, желто-зеленая насмешка. Раскружится, разволнуется, раздышится
побегами растений, подобные падшие листья, окрыляя, воспаряя звяк ликующих расплывов, расхватывают, разматывают танец.